Здравствуйте! О погоде на субботу, 17 февраля, расскажу вам я, Карина Воробьева. Световой день составляет 10 часов и 5 минут. В этот день сильный ветер пронесется над всеми районами нашей республики. Как сообщает Гидрометцентр, по северным районам облачно. Температура днем минус 19, ночью минус 31. Порывы ветра до 8 метров в секунду. На юге республики переменная облачность и без осадков. Днем минус 19, ночью до минус 24 градусов. Скорость ветра до 11 метров в секунду. В западной части Бурятии облачно. Днем температура составит минус 18, ночью минус 25. Скорость ветра до 12 метров в секунду. В Кяхте облачная с прояснениями погода и снег. Днем столбик термометра дойдет до отметки минус 13, ночью минус 23. Порывы ветра до 13 метров в секунду. В Улан-Удэ облачно, днем в столице минус 17, ночью столбик термометра опустится до минус 24 градусов. Скорость ветра до 14 метров в секунду. С вами была Карина Воробьева. Хороших выходных.